У нас Бося как Агашика вылизывает. Он вечернего сон. Агашек кайфует вообще тут с улыбашкой. Буся ему вон мордочку помыл, ушки помыл, теперь затылочек моет. Вот видишь, Агаш, как здорово, когда напарник появился. И не скучно, и умываться не надо. Есть кому чистюлю из тебя сделать. Вот так вот теперь у нас.